Так, всем привет! Сегодня мы делаем кусочек арбуза, который отрезанный. Берем зелененький, берем красненький и черненький. Итак, сначала зеленым мы делаем, берем пластилин, вот так вот, и раскатываем его вот такую вот дугу. Потом его сгинаем так. Вот так вот сгинаем. Дальше мы берем кусочек красного. Мы его скатываем в кружочек. Потом берем его вот так вот давим. И теперь сгинаем ему уголочки. Вот так вот. Пока что так у нас получается. Это мы как-нибудь убираем. Должно получиться у нас вот так вот. Теперь этот кусочек мы берем и соединяем вот так вот. Так. Так, берем. Так вот. Раз. Остальное мы ложим. И лишнюю зеленую штучку мы обрезаем. Я это делаю линейкой. Так. Теперь все поправленькаем. Вот так тут. Теперь берем черненький. Черного мы берем чуть-чуть, потому что косточек у нас в огороде будет мало. Вот такого горошики нам с головой хватит. Берем, раскатываем ее. Так вот мы берем, так раскатываем. Вот так вот. Теперь отрываем. И раскатываем. Получается вот такую сипусечку. Вот такая сипусечка у нас. Вставляем ее, допустим, вот сюда. Вот. Нет, надо еще меньше. Вот такие вот тут косточки у нас получились. Получилось как-то так. Это вот так должно быть, но мне больше вот так нравится. С другой стороны тоже делаем косточки. Раз косточку. Два косточку. И 3. Так вот, это арбузик у нас получился. Теперь, что я всегда делаю? Я беру вот такую вот кисточку. Беру какой-нибудь цвет. Сейчас, наверное, возьму, наверное, красный. Так вот взяла. И так вот сделаю. Вот так вот тут.
Господи, как только начала снимать видео, то все, сразу все начали шуметь. Блин. Крае я тоже промазываю. В итоге у нас получился такой вот миленький арбузик. Такой вот миленький арбузик. Всем пока!